Если у вас есть сухой кашель и вы не знаете, чем его лечить, посоветую вам вот такой вот сироп для горла. Это очень классная штука. Покупала я этот сироп без рецепта. Пьется он 3 раза в день по 10 миллилитров. У меня уже половина выпита. И что я вам хочу сказать, действительно помогает. Есть вот такой вот дозатор с миллилитрами, где вы можете четко увидеть, сколько нужно пить, прямо распределить, все супер. И с таким вот горлышком, чтобы удобно было пить. В общем, классная вещь. Пью уже второй день. И уже гораздо меньше кашля. У меня просто сухой кашель, который меня задалбывает и по ночам, и днем. Стоит 13,50 в аптеках.